С нами Григорий Храбский, капитан команды «Русские Витязи». И, Гриш, впереди 8 матчей, и, конечно, это, наверное, испытание определенного рода. Ведь это финишный такой рывок, финишный спорт должен быть у нашей команды для того, чтобы войти в плей-офф. Да, у нас осталось 8 игр, очень ответственных, важных. Нам надо показать всю нашу работу, то, что мы работали не зря. И летом, и весь сезон там. Доказать, что мы можем закрепиться в 8 спокойно. Задача-то сложная в этом году. Сложная, но я думаю, выполнимая, надо работать. Поменьше думать, там, чтобы не давило это, играть, выигрывать. Вот мне кажется, в прошлом году команда была так поопытнее в том смысле, что постарше. И поэтому легче немножко далась путевка. Хотя тоже в начале, помнишь, в ноябре не все было понятно, не все читалось. И только после прихода Паши Горохова, там бывшего нашего капитана, как-то команда заиграла по-другому. Команда молодилась, конечно, да, поэтому, но все равно стараются ребята так. Тяжело, конечно, такой сезон скомканный, но он еще не закончился. Я думаю, можно выводы делать по нему только по истечению, там, поэтому все еще, я думаю, вся развязка впереди самая интересная. В этом году, мне кажется, ребята из 2002 года, да, вот эти чемпионы России, которые воспитанники Подольской школы «Витязя», они все-таки дали о себе знать. Сначала что-то не получалось, но потом в нужные моменты помогали, согласись. Да они ребята результативно играют, конечно, они индивидуально сильные игроки, там всегда приятно, что может там кто-то что-то сделать. Удалось им внедриться в команду, скажем так, адаптироваться? Конечно, я думаю, удалось, что они там, можно сказать, взяли там лидерские какие-то сразу на себя моменты, там много забивали, там отдавали, как я там вижу, знаю. Поэтому, молодцы, я думаю, у них все еще впереди, и будет, я думаю, неплохой сезон там у них в дальнейшем. Надо выполнять им просто тренерскую установку побольше, и я думаю, успех будет у них обеспечен. Кто может в следующем году уже взять на себя бремя лидерства? Ведь не секрет, что и у тебя, и у Никиты Гончарова сезон последний в МХЛ. Ладно. Кому-то же надо отдавать бразды правления, кому-то надо давать бремя лидерства. Или ты видишь кого-то другого в числе лидеров, того же Колю Буринова, может быть, кого-то еще? Конечно, есть ребята постарше, которые уже сыграли там и не один сезон, и уже второй идет. Если говорить про молодых ребят, наверное, Семен Демидов, Коля Смирнов, Кирилл Кондрев там. Опять же, не хочется никого-то выделять, они все умеют что-то, у каждого свои там какие-то фишки, свои какие-то приемы, поэтому они все неплохо себя показали, все неплохо играют. Конечно, надо работать там еще много, поэтому все впереди, опять же. Вообще молодежный хоккей, что это? Тяжело играть в молодежке? Что самое сложное в этом? Допустим, так, как показывают в сериале «Молодежка», и так, как по-настоящему. В чем различие? Я не могу сказать так точно, потому что я что-то не припомню, там что-то такого. Прям не смотрел так яро, не был фанатом. Я думаю, сложное самое это переход, в первую очередь, с юношеского хоккея в молодежный, там побыстрее скорости, побыстрее там все, мысль. Это, наверное, самая такая сложный момент самый в переходе с юношеского в молодежный хоккей, а дальше там уже все зависит от каждого, кто быстрее адаптируется, быстрее там поймет и что от него требуется, и дальше уже будет проще. Как ты сам начинал играть в хоккей, и когда ты понял, что ты будешь хоккеистом? Да меня поставили на коньки, по-моему, в 3 года, там отвели и так. Кто поставил? Папа поставил на коньки, там брат у меня еще тоже старший занимался, и вот мы как-то вместе с ним раз так получилось. Я катался там с ребятами постарше, потому что не было у нас там секции. Насколько постарше? Года на 2, на 3, и потом уже так собрали наш год, и дальше там уже. 99. Да, и пошло все.
поехал. Ну а чем сейчас занимается брат? Отец, расскажи. Он же у тебя в хоккее. Ну, брат у меня комментатор детский, комментирует турниры. Коллега, можно сказать, ваш там по цеху. Вот. Он... Где, в Дмитрове? Нет, там в Москве где-то, еще там в Посаде, Сергиевом, Пересвете. А папа работает в молодежной команде «Спартака». Вот, поэтому мы с ним пересекались пару раз. 4 обыграл в этом году тебя. Ну ничего, как бы раз на раз не приходится. В прошлом году мы их там обыграли. В этом году так получилось, что ему приятненько было. Подсказывать тебе по игре, по ситуации? Ну, раньше подсказывал больше, сейчас как бы уже, как говорит, что ты вырос, уже сам все понимаешь, сам все там от тебя зависит, работай. В основном сейчас уже так, редко. Ну, конечно, подсказывает все-таки по-отцовски там где-то как-то. Брат подсказывает тоже. Ну, все подсказывают, профессионалы. Все умеют. Ты все-таки сам воспитанник, считаешь себя какого клуба? Ну, конечно, Дмитров, я воспитанник. Я там проиграл много времени, поэтому был там у меня отрезок в карьере, когда меня задрафтовал «Динамо». Ну, там что-то как-то не сложилось, ну, ничего страшного. Это не проблема. Поэтому не надо там опускать руки, надо работать еще, как бы, я думаю, все впереди. Ну, а в сердце русским видителям хоть немножко принадлежит? Ну, конечно, принадлежит. 3 года, очень теплые всегда воспоминания будут. С ребятами общаюсь там с многими, поэтому, конечно, спасибо, хочется сказать клубу. Хочется играть в плей-офф в этом году? Ну, конечно, хочется играть. Как бы все сезоны, 2 сезона прошлых мы поиграли в плей-офф. Ну да, там где-то так не получилось, там, но все равно надо прочувствовать это. Там ребята молодые, как бы тоже для них это будет очень важный отрезок в карьере. Я думаю, что, и опять же, молодежный хоккей, все может быть. Там и 8 место обыгрывает 1. Надо просто поверить там вся где-то, и будет успех. Вот в Финляндии есть такая система, что там в плей-офф попадают не 8 команд, а 10. И 7-я, 8-я играет с 9-й, 10-й за попадание в 1/4 финал. То есть, возможен ли такой вариант в молодежном хоккее, да, потому что слишком много желающих попасть в 8-ку, либо, может быть, ты за то, чтобы попадали 16 команд? Ну это интересно, конечно, я первый раз слышу, если честно, потому что как бы у нас такая плотная сейчас обстановка, и как бы все команды достойны плей-офф, я думаю. Ну, это сложный вопрос, не знаю, как бы, кто, в принципе, 8-ка, там, кто больше достоин, пожалуйста, там, набирайте очки, попадайте, но, опять же, там, 10-е место тоже интересно. Ну, смотря если там большая разница между 10-м там и 9-м, то тоже, что там, если команда слабая, что там. А если 8-е... Ну, мы говорим о нынешней ситуации, когда разрыв очень маленький. Да, нынешняя ситуация, все плотно, и поэтому, я думаю, не помешало бы. Нам бы точно не помешало бы это в нашей ситуации. Расскажи о своей самой памятной шайбе за русских витязей. Ну, не знаю, наверное, «Динамо» в овертайме, когда я забил здесь в прошлом сезоне, да, приятно было. А так, помню, Паша Горохов тоже в прошлом сезоне, там, с Ярославлем мы выиграли в овертайме. Хороший матч был.